Здравствуйте, Руслан. Расскажите, как часто вы приезжаете в Абхазию и как давно занимаетесь сохранением языка, традиций, культуры убыхского народа? И какой путь вы прошли до жреца Элунархо Ибытхи? Добрый день всем, конечно. Мне тоже очень приятно с вами встретиться. Мне в войне, в стране, можно сказать, приятнее, что вы заинтересовались этими вопросами, потому что они очень важны на сегодняшний день, они актуальны на сегодняшний день. Я часто приезжаю в Абхазию, раз в 2-3 месяца постоянно бываю здесь, потому что я так и получил гражданство Республики Абхазия, когда мы пришли, значит, в комитет репатриации, сказали, кто мы, что мы, а на основании закона, который в Владиславе Ардзинбе еще был принят, это что внеочередное право на получение гражданства в виде исключения имеют убыхи, да? И на тот момент комитетом репатриации руководил Мукба Анзор Кокович. Он сказал такую вещь, что тебе, как гражданину России, нужно узаконить или официально подтвердить, что ты являешься убыхом. На тот момент этого не было, и я понял в очередной раз, что мне и это надо пройти, как очередное это. И вернувшись в Нальчик, я это организовал. Через 4 месяца, через судебные органы, через суд, было принято решение о переименовании нашей культурной, исторической, национальной принадлежности с кабардинца на тот момент на убых. И вот таким вот образом дальше это начало двигаться все это время. В моем поиске, что я понял, что мне надо изучить этот институт. То есть понять, что это такое, прочувствовать его и понять, тот ли этот путь, который нужен или нет. И на самом деле это так и вышло. Это действительно тот путь, который говорит. И поэтому для меня это имеет, как и для всех, просто не все это оценивают, очень важное, первостепенное значение, потому что это наша суть, это наша жизнь, будущее. Если мы от этого откажемся, то мы как нация, как государство исчезнем в будущем. В этом То есть вы, конечно, за то, чтобы эти места возрождались? Естественно. Вот, да. Как возрождается, это общее понятие, но процесс этот очень кропотливый, и он ведет к познанию глубин мироздания, которые заложены были в наших ритуалах. Этот ритуал тот же самый Ашура Нахара, который говорит, называется как День сотворения мира. А там вообще это все выглядит немножко по-другому, но в сути это именно действительно процесс сотворения мира, то есть процесс сотворения формы жизни. Стать жрецом – это в первую очередь ответственность. В первую очередь ответственность, но перед кем? Вот опять-таки возвращаясь к тому, если я задал вопрос, соответствуем ли мы нашим предкам или нет. И вот если ты сказал, что ты соответствуешь, так будь добр, держи марку в этом плане, грубо говоря. Ответственность перед тем, чтобы не уронить честь предков. Было даже такое, когда перед посвящением своим здесь молодая труппа Абхазского театра, спектакль на основе книги Баграта Шинкуба, последний из ушедших, они поставили здесь спектакль. Они играли в декабре 2019 года в Нальчике, в Майкопе, и еще раз повторили этот спектакль 19 февраля 2020 года. Я им привез книги, которые мы издали в знак благодарности, и вот перед этим посвящением мне четко пришло осознание того, что нужно сделать. Когда завершился спектакль, я вышел, значит, на сцену, вручил эти книги, а потом сделал такую вещь. Потому что не все в книге, то, что описывается и характеризуется нашим предком, то есть о нашем предке Хаджи Берзеке, не все там, естественно, выглядит именно так, как там написано, но я не буду сейчас об этом говорить, но один факт налицо, что решение, которое они приняли, чтобы уйти, вывести народ, оно было очень сложным и очень трудным. Но они взяли на себя эту ответственность, они знали о последствиях этого всего. И вот страдания, которые выпали на народ, проклятия, которые легли
народ из-за этого решения, я это чувствовал, много чувствовал, больно чувствовал. Меня этот вопрос все время волновал. И вот я встал и вышел на сцену, и я сказал такую вещь. Что бы там ни было причиной этого всего, вот за эти страдания мы не можем их вычеркнуть из истории. Была бы возможность изменить, изменили бы. Но так просто не вычеркнешь. А вот деятельность, которой занимаюсь, и есть стирание этих последствий на сегодняшний день. То есть очистить честь рода, очистить... С чем к вам идут люди чаще всего? Сейчас я скажу все. Я просто сказал такую вещь. Я приношу извинения перед потомками тех махаджиров, которые ушли в другие страны. Озвучиваю это здесь. Я прошу прощения за своего предка. И для меня это было, честно говоря, очень необычно, потому что никогда мне не приходилось делать таких вещей, и я не ожидал, что буду это исполнять. Но вот та ответственность, которую я собирался принять на себя, вынудила меня сделать такую вещь, чтобы попросить покаяния перед народом, озвучить это, и только потом пройти посвящение. То есть очиститься, грубо говоря, да, духовно, физически. И вот это произошло. И вот что такое пройти посвящение, рукоположение? Обрести законную форму. То есть твои духовные знания, которые я на тот момент уже имел, они должны быть узаконены на земле. А в этом случае во имя общего блага делается обряд, ритуал жертвоприношения. Ну, честно говоря, я не думал, что он пройдет так, как он прошел. Я ждал совершенно другого, но это не я организовал Беслан Шинкуба, Галтер Шинкуба. Они организовали этот процесс. Но перед тем, как мы это все проявили, мы как раз-таки проехались по святилищам, и мы помолились в каждом святилище, чтобы дали, что значит, скажем так, духи святилищ дали свое благословение на этот процесс. Это вот в таком ракурсе мы прошли, и даже я их вывез на святилище Бытха. Но это в Сочи находится, значит, если вы это знаете, гора Бытха и святилище там, да. Вот. И там мы тоже помолились, а потом мы разъехались до февраля. Это было в январе, это до февраля разъехались. Ну и вот таким вот образом 20 февраля 2020 года, ровно 3 года прошло, как я стал жрецом. То есть я обрел законную форму, чтобы можно было дальше двигаться в этом направлении. Вот так, вкратце, да? Да. Там следующий вопрос. Да, что вы можете вот сказать об отношении жителей Абхазии к святым местам? Ну, я, во-первых, хочу выразить благодарность и жителям Абхазии, и тем жрецам, которые сохранили эти святыни. Потому что на территории за, скажем так, хребтом, да, и на территории Западного Кавказа, дальше чуть туда, это не очень хорошо сохранилось, хотя помнят об этом, но уже этим практически не пользуются, так, массово. А здесь этот институт сохранился, ну, в принципе, так. Зачем к вам чаще всего обращаются люди с какими просьбами, может быть? Ну, конечно, это в первую очередь проблемы по здоровью. Проблемы по здоровью. Первое. Второе. Вот род есть, девочки рождаются, продолжения рода нет по линии, как мальчиков нет. В чем суть, искажение, значение, где причина, какая причина может быть, и так далее, и так далее. То есть, это вторая часть. Потом, ну, у кого-то нет успеха какого-то и так далее, и так далее. То есть что-то им мешает знать, но понять не могут. Поэтому... Даже, пардон, извините, то есть даже за финансовыми вопросами, если нет КФ? Да, и за финансовыми тоже, но понимаете же, что такое финансы, Ну, как и все остальное. Успех, наверное, да, вот И это тоже, но здесь суть в том, что все есть энергия. Вопрос отношения к этой энергии. Понимаете, то есть все состоит из этой энергии. Просто эта энергия разной формы, как и мы имеем разные тела. Эта энергия разной формы. Надо научиться видеть единство этой формы и объединять эти формы. Тогда мы увидим
причинно-следственную связь того, что есть закон Божий. Что посеешь, то и пожнешь. Вот надо научиться сеять здравые семена, здоровые семена для того, чтобы получить то, что ты желаешь. А если этого нет, значит, что-то тебе помешало. Есть искажения какие-то. Есть вот то, что кто-то люди называют зависть, глаз, порча, проклятие, ну и так далее, и так далее. Обида и так далее. Все это имеет место быть. Потому что это форма энергии, которая приобретает форму реальной действительности. К проклятиям как относитесь? Что вы можете об этом сказать? Вообще это, конечно, отрицательно, да, вообще? Конечно, это отрицательно, они возникают неосознанно, у кого-то осознанно, у кого-то неосознанно. То есть, не понимая, как это формируется, это все человек в сердцах, в гневе, там, на эмоциях, он может высказать что-то и тем самым создает программу, которая потом влияет на того или иного человека. И вот это приходится объяснять, разруливать. Как разруливать? То есть вы не идете на поводу, да, если, к примеру, вам по такому поводу обращаются, то есть вы объясняете, что этого делать, конечно, нельзя, потому что прежде всего это навредит самому человеку. Конечно, конечно, все зеркально отражается. Это нельзя делать таким образом. То есть, надо было познать, мы причину нашли, надо узнать, как можно это убрать. То есть, как можно это нейтрализовать, или как можно это сбалансировать. То есть, привести к равновесию. Проклясть – это 5 секунд, а ответить за это – это целая жизнь. А если вы проклинаете, это вообще сбывается, да, в основном? Обязательно? Почему ты говорите, что я проклинаю? Нет, это если даже не, а, к примеру, Не если так. человек в душе Не просто так. сам проклинает. Человек в душе, если проклинает, конечно, это сбудется. Рано или поздно сбудется. Но в какой форме это сбудется, это другой вопрос. Потому что надо опять-таки понимать, как формируется этот процесс. Если ты знаешь, как формируется процесс, значит, ты найдешь и решение. Вот этим я занимался много лет, изучая различные духовные практики, сравнивая, как это работает в исламе, как это работает в христианстве, как это работает в индуизме, как это работает в буддизме, а как это работает у нас в этом плане. Вот на этом фоне и вырабатывалась та истина, которая, значит, на сегодняшний день приобрел знания, которые позволяют мне осуществлять эту деятельность. Вот. В этом плане так. Проклятие – это нехорошее, но у него есть своя причина. Нужно обратно отмотать эту причину. Вот, например, человек болеет. Почему он болеет? Он обращается традиционно куда? В медицину. Традиционную медицину на сегодняшний день. Но вы поймите, что через традиционную медицину не убирается причина заболевания. Традиционная медицина не может убрать причину, она убирает только последствия и симптоматику. Но саму причину болезни не убирает, но и глушит. До поры до времени, пока снова это не проявится. То есть это все-таки, наверное, наши дела, да, то, что мы излучаем, Деяния, то и возвращается. абсолютно деяния наши возвращаются к нам. И вот чтобы привести к равновесию, нужно как бы отмотать до причины, найти ее. А причина всегда лежит на уровне души. Как называется у вас страна? Апсны. На душе. Апсны. А вот как-то можно изменить его? К примеру, вот если говорить, что это карма, то если мы заболеваем, допустим, натворили там делов в прошлом. Предки. Каким образом, и предки даже, да, вот Да. это все влияет. А каким образом мы, вот потомки, можем это что-то изменить? К примеру? Если сами не можешь, для этого есть жрецы, которые могут это сделать. Это их обязанность. Но эта обязанность не значит, что мы должны бежать на поводу там, желаний, там, каких-то хотелок и так далее. Да. Здесь вопрос подходить ответственно. То есть, если жрец проводит моление, что многие сейчас не совсем понимают, но я это говорю на основе тех знаний, которые приобрел. Я извиняюсь, кто-то звонит. Нормально, все, ответьте. Ответьте, да? Да, да. Здравствуйте. Екатерина? Ага, слушаю вас. Когда они
будут Ну, я вместе. сейчас я сейчас набрехал, интервью даю. Давайте я позвоню, как закончу интервью, хорошо? Да. Ага, спасибо. Это как раз таки из того примера, который вы задавали, есть ли примеры моих действий и так далее. Вот сейчас звонила девушка, которая нашла нас через Хабуга, меня вернее, так нашла через Хабуга, и позвонила и попросила помощи, что близкая ее, там, я еще не знаю, сестра это, родственница, не знаю, близость, она лежала в реанимации, и врачи ей дали 2 суток. Ну вот, она попросила помощи, я подключился, значит, я позвонил, сказал, жить будет. Вот она уже выписалась из больницы и желает со мной встретиться. Вот, вкратце это так. А вот с бесноватыми вам приходилось иметь дело? И Ну, конечно, удавалось ли вам их исцелить? ну, вот устранение и нейтрализация вот этих проклятий, это и есть бесноват. Это просто форма бесноватой. А это все энергетический какой-то потенциал. Опять-таки, у жреца есть полномочия вмешиваться в этот процесс, регулировать его и приводить в равновесие. Он не выбирает, я, говорит, за белых или за черных. Он золотая середина. То есть он приводит в равновесие и положительное, и отрицательное, и позитивное, и негативное. А вот жрецы, они к какому богу? Ну, Бог един, понятно, просто религий много, и у каждого как бы, название, наверное, разное, я не знаю. Но именно жрецы, вот все-таки даже не относятся к православию, Нет. как я понимаю, ни к мусульманам. Там. Ну, можно перечислять там кришнаидов, буддистов, и Да. очень много религий. А вот к какому? Это вот к святым обращаются? Это вот- Нет, святые неправильная формулировка, Да. понимаете. Святые это придумали уже религии. В этом плане у нас, можно сказать, монотеизм такого плана, что дерево. Что дает нам дерево? Ну как, много всего. Корни, свет, воду, И день, главное, жизнь, не знаю. воздух. Воздух, конечно. Воздух. Мы дышим воздухом. Если вдыхание есть, значит есть жизнь. То есть у тебя вот у этого места, да, вот место, Не которое только у имеет места. тело. Не только у этого места. У всего, что дышит воздухом, есть жизнь. Потому что мы выдыхаем углекислый газ. Оно питает как раз таки растения. Растения за счет этого растут. А мы растем, дышим, развиваемся за счет этого кислорода, который выдает нам дерево. О чем это говорит? О том, что мы взаимозависимы, о том, что мы одно целое, и мы не можем без этого. Ну да, природа. Природа. Природа, зелень – это легкие земли. Печень – это почва земли. Понимаете? Сердце – это источник земли. Оно уже, то, что есть в земле, то проявляется и внутри тела. Просто это нужно увидеть и объединить. А теперь можно поставить вопрос по-другому, но я сейчас не буду ставить острые вопросы, как на эти вещи смотрит религия. Да, я знаю, что православные как бы отрицают это все. Да, отрицают. А суть-то в этом как раз и заключается. Вот наша беда в том, что мы отказались от своих корней, отошли от первого истока и приняли другое. И вот это выбор каждого. Жрецы не говорят, не заставляют никого. Они что могут сделать? Если ты пришел, значит, ты созрел для того, чтобы получить ответ на свои вопросы. Если ты услышишь, вернее, послушаешь, а потом услышишь, понимаете? То есть левым ухом должен послушать, а правым услышать. Услышишь кого? Глаз Божий. Наш язык абхазский, абазинский, адыгский, кабардинский, убырский – это язык Бога, творение, это и богословие истины, это и есть истинное язычество. Потому что язык творения. Поймите. И вот тот, кто назовется Анчаду, есть одна из форм одного целого. И вот это одно целое является для нас
тем божеством, создателем, единым, потому что он проявляется через три единства. Вот свыше этих трех богов, так сказать, духов, которые есть Анчаду, Тхашхо по-кабардински и Уаба по-убыхски, есть единый создатель, скажем так, некий абсолют, которому мы и молимся, но молимся через своих богов в нашем языке. Вот таким вот образом это все идет. Поэтому это единое целое. Потому что творение, оно едино по сути. А мы просто создаем свою реальность, используя силу этого единого мироздания, единой реальности, которую мы проявляем через себя. То есть Всевышний Создатель, все они проявляют нас через человека. Только человек обладает разумом, волей принимать решения именно от наличия свободной воли. Никакое другое творение не имеет этой возможности. Поэтому человек считается человек разумный. Homo sapiens так называемый. В последние годы наблюдается вообще некоторое возрождение абхазских традиционных верований, возрождение старых святилищ. Вот расскажите, пожалуйста, вообще, как проходит этот процесс и вот что вы думаете об этом? Он вообще необходим или, может, это уже изжитое прошлое? Как вы правильно заметили, что все больше идет возрождение этих культурных традиций, именно потому, что народ, который имеет священные корни, стал забывать свои корни, так сказать, в этом плане. И обязанность жрецов помочь им восстановить связь с этими корнями в этом плане. Это актуальная проблема на сегодняшний день. Что я сделал как представитель, значит, рода Берзек, в свое время тоже мне пришлось как бы интересоваться своей историей, историей народа, историей рода. И в одно время мне стали говорить, что убыхи исчезли и все остальное. Очень много говорили с разных источников, поэтому пришлось как бы подумать над этим хорошенько и встать и сказать, что нет, мы не исчезли, вот они мы есть, вот мы носители этой фамилии. Вот такая у нас история, вот именно поэтому мы и начали этим заниматься. Организатором был я в основном. Что мы организовали? Мы организовали поиск родовых ветвей рода по всему Кавказу, Турция, где следы оставили наши предки, мы начали искать. Итак, мы нашли как бы потомков разных веток, направлений, в том числе и других фамилий. В данном случае в Абхазии это Кишмария, в данном случае тоже ветка рода Берзек. В Карачаево-Черкесии среди абазин это Кишмаховый, а остальные там в Адыгее это пишутся Берзек, в КБР это пишется, в Кабарде пишется Берзек, но суть везде одна. В Турции есть ответвление, которое звучит Бейеч, но тоже это ветка нашего рода. В общем, это называется патронимическими линиями одного корня в этом плане, которые в силу различных обстоятельств, исторических фактов, событий, произошли как бы лингвистические изменения в силу того социума, в который они попадали. Но тем не менее это не значит, что они отошли, потому что в роду Берзеках на сегодняшний день в исторических фактах сохранено 17 видов там. А 17 видов там это значит 17 ветвей. И, возможно, их есть еще больше. Но это уже дальнейшие исследования, которые позволят найти это все. Теперь, что касается далее моего этого пути, как я пришел к этому, вопросы, которые я стал поднимать, они требовали ответов точно так же. То есть мне пришлось встать на путь поиска. Поиска, почему произошло, какие причины послужили к действию такого рода, которые принесли трагедию народа, страдания народа и так далее. На кого это влияет, как это влияет, почему так влияет, почему на наш род, на потомков так это влияет. В общем, в таком плане поиск растянулся с 1998 года. Я начал заниматься поиском родовых ветвей и постепенно выводил на новые рубежи, новые вопросы и так далее. И вот так в 2002 году я нашел ветку рода Кишмаховых ответвления, так как мне показали книгу одну, которую издали. И она называется «Род из священной долины Убыха».
Автором ее является Кишмахов Магомед Хаджибекирович, ныне проживающий в Ауле-Псыж в Карачаево-Черкесии. И мне дали его контакты, я позвонил, чтобы просто попросить эти книги. Но он ответил по-другому, он очень обрадовался моему звонку и сказал так: мы сделаем по-другому. Как раз у них через 2 недели после моего звонка должен был состояться родовой съезд рода Кишмаховых. Это был август 2008 года, это было 17 августа, помню, тогда, вернее, 2002 года, не 8, 2002 года. И он меня пригласил на этот съезд. Я говорю, хорошо, я приеду, с кем-нибудь я приеду. И таким образом мы поехали, и когда я увидел, на тот момент мне было 32 года, я увидел отношения, масштаб, который они охватили, процедуру, как сама проходила, какие аргументы использовали, потому что они на тот момент создали флаг рода, медальон рода, устав рода, песню рода, выпустили книгу. И вот старейшина и рода Кишмаховых, который старше меня на 30 лет, он даже сделал так, что поклонился передо мной, вот так поклонился и сказал такую фразу: «Вы наши предки, мы вами гордимся». На сегодняшний его нет в живых, мне даже говорить не хочется об этой утрате, но это один из истинных представителей нации, фамилии, рода, который, значит, ушел из этой жизни, но он все время с того момента поддерживал меня в моих деяниях, в моих действиях. Его фамилия Кишмахов, зовут его Зарамук. Вот. В 2015 году, когда я проводил уже повторные съезды уже в Кабардино-Балкарии, в Нальчике, я ему этот поклон вернул точно так же при всех. Ну, как бы это было честью моей, как бы, вернуть ему то уважение, которое он оказал на тот момент. Приходилось ли вам изгонять бесов и удавалось ли вам исцелять вот бесноватых? Как вообще проходит сам процесс этого экзорцизма или этот обряд какой-то? Вот, что... И расскажите какой-нибудь, может быть, если у вас был такой случай из вашей практики интересный, что вам запомнилось? Вот, например, вывезли в Грузию ребенок 3 лет, мальчик, у него нашли онкологию. Ну и, соответственно, там лечение, все такое и так далее. А мать этого ребенка была уже в положении. Ну вот, подходил там полугодовой срок и так далее. Ну, меня попросили посмотреть, я посмотрел по-своему, значит, я увидел, что там есть проклятие. В этом плане я сказал, что надо его снять. Я говорю, начну, если вы желаете, я могу это сделать, но вам нужно будет принести жертвоприношение, чтобы завершить этот процесс, узаконить это все. Ну, потом в результате всего этого, значит, возникло так, что семья, значит, вывезла ребенка в Грузию на лечение, и вся находилась там, и произошел такой казус, когда в срочном, значит, порядке пришлось мать, ну, воды отошли, преждевременные роды в этом плане, 6,5 месяцев срок. Ну, опять ЧП, звонят, опять так. Ну, пришлось вмешаться, и получилось так, что ребенок выжил, родила, с матерью нормально, да. Сейчас он уже набирает вес, все как положено, и потом значит, семья, они сделали ритуал жертвоприношения на Илорском святилище, и как бы все нормально там идет в этом плане. Тот ребенок, который болел онкологией, он тоже как бы придет в себя. Ну, в общем, так, тоже это есть. То есть приходилось исцелять, слава Богу, да, очень. Да. Ну, просто приводил в равновесие. А что такое равновесие? Это и мужское, и женское начало привести в равновесие. А дети зеркало. Вот такими люди как-то могут, то есть, если не обращаться? Когда их научишь, когда они будут знать, то, конечно, могут. Знание, духовная практика Да. То есть они больше духовно. Именно так, то есть направить. За кого-то мы не проживаем жизнь. Да, мы можем просто а вот объяснить. самый большой грех каким считается, вот,
Как вы думаете, что мне интересно, такое чувство, Сам, любое такое. самый большой грех Ну, предательство. не знаю, как? Предательство. Самый большой грех предательство. А вот что это, измена родине, измена... Любое предательство, любой вид предательства – это самый большой грех. Потому что в Библии, к примеру, это неверие. Вот, если говорить о православии. Ну, если вы меня спросили, я вам ответил. Это предательство. А кто кого предал, это уже каждый решает сам, понятно. и как предал. Все, понимаете? все нас предают, и мы тоже, конечно, периодически, к сожалению, такое Ну, бывает. понимаете, я не могу предать. Ну, вы, слава Богу. Ну, Я не могу предать, я на себе говорю. Почему? Потому что кровь не позволяет. Недостойно, Да. не положено. Конечно, понятно, да. А где-то кто-то умничает, немножко грубо скажу, но если на то, что положено, уже наложено. А что наложено? Печать Печать, там, да. что-то там другое и так далее, понимаете? То есть это уже от тебя зависит. Позволишь ли, чтобы на твое положено тебе наложили печать или не позволишь? Да, Это твоя честь. конечно. Поэтому честь моего рода мне не позволяет совершать такие деяния. Но как жрец, как хранитель этого равновесия, я имею право предъявить требования. Это как третейский судья, понимаете? То есть я не могу выбирать чью-то сторону, но если мне требуется, да, то есть ко мне обратились за помощью, да, раз уже обратились, и я принял это в работу, то я имею право, значит, ну да, я выяснить могу и предъявить претензии тому, кто в этом виновен. Или сказать, обоюдно договариваемся, то есть это совместно покаяние друг друга, прощение друг друга и освобождение друг от друга. Понимаете? То есть вот тогда приводится к равновесию. А если это не происходит, тогда приходится применять более другие немножко методы, но все равно в итоге это приведет к равновесию. То есть здесь не может от себя идти. Да, все понятно. Не может никакой, потому что по-другому это не работает. Это знания не мои, это Создателя. Его знания. И мы продавать их не можем. Мы не можем их использовать для наживы, для другого. Но, А вы опытом как-то делитесь? ну, делюсь, да, у вас делюсь. есть? А это как происходит? У вас есть ученики, друзья, близкие, люди? Как это вообще Ну, происходит? скажем так, я веду частные приемы, но не так, как, скажем так, как доктор, да, вот прием ведет. Опять-таки, я открыт для того, кому это нужно. Ну, что вам интересно, ну, понятно, конечно. То есть, кто созрел для встречи со мной, он ко мне придет рано или поздно, потому что так устроен цикл жизни. Вот в этом плане так. Поэтому вот и вы пришли ко мне, попросили, Да, нам очень потому что время пришло, Да, понимаете? И эти вопросы, они актуальны, поэтому общество требует что-то узнать, вернуть и так далее. Тем более у нас есть истоки, есть корни. А вот как сделать так, чтобы люди без серьезного какого-то повода не обращались к святым местам? Вот, ну, опять же, наверное, по причине проклятия. Вообще, проклятие вообще может являться причиной для обращения к жрецам? Опять-таки, заниматься своим образованием. И духовным, и физическим, как говорят. В итоге совместить. Вот чья поддержка требуется, чтобы остановить вот массовое нарушение древних традиций абхазов? Вообще, к чему это может привести? И какие-то случаи, какие на вашей памяти были какие-то случаи вот именно нарушения этих традиций, когда люди делали что-то так, потому что не знали, или потому что им кто-то так подсказал? Структура, которая существовала в истинной форме, это тот, кто формирует сознание, находится на вершине сословия. То есть, что такое сословие? Они созданы для чего? Для упорядочивания. А почему такое сословие существует, иерархия слов? Потому что каждый, кто имеет право эволюционировать, это закон жизни, не антижизни. Закон антижизни – это деградация, это разрушение. А закон жизни – это эволюция, постоянный процесс жизнедеятельности, который совершенствуется. Что такое совершенство? Это Нет предела, мне кажется. нету. Это когда есть теория в виде объекта совершенства, есть практика в виде субъекта совершенства. И вот
совершенствуемое, совершенствуется, совершенствуемым, и получается само совершенство. То есть формула так, да? То есть вот когда теорию соединяешь на практике, проявляется опыт. Когда ты опыт этот принял, когда ты его применил, проверил, ты осознал, что это работает, тогда ты обрел знание. А вот к этому знанию, когда ты с ним объединился, проявляется единое сознание, если так по-русски. А вот когда все это в итоге свершилось, и ты выстроил иерархию, ты поднялся на вершину, вот эта точка называется аубла, осознание, эта точка называется аубла, дословно так, кто далеко видит. Но как ты можешь далеко видеть? Не отсюда, вот до сюда, а подняться и видеть весь процесс, контролировать его, держать в равновесии. Вот этот стакан, видите, он имеет форму. Воду налил, оно в равновесии стоит. Но если ты будешь все время наливать, он будет перетекать. То, что перетекает, это переизбыток. И этот переизбыток уходит в никуда, потому что начинает растекаться. А то, что есть чаша Святого Грааля, это то, что вы создаете сами для себя и своей семьи. Основа жизни лежит в воде. Вот сухум как называется по-абхазски? Это аква. А бз по-убыхски знаете что? Вода. Вода с водой, язык воды. Вот абхазы – дети воды. Адыги – дети земли. А когда мука и вода смешиваются, что получается? Хлеб, тесто. До хлеба еще не дошли. Тесто сделали. Что надо его сделать? Провести обработку огнем, чтобы оно обрело конечную форму. Правильно? Вот поэтому говорят, хлеб всему голова. Потому что это конечная форма проявления того, что создает Творец через нас. Через нас мы проявляем это творение. Дальше рассуждать в этом направлении, то все, что неуравновешено, не имеет формы. Вот так по-другому сказать, за пределами разума, который имеет форму, пределов нет, там есть только хаос. А кто где находится, каждый решает сам. Моя функция показать Создателю, что на сегодняшний день происходит. Решает он. Я могу только сказать, там, где есть мои полномочия, я решаю. Там, где его полномочия, он решает. То есть каждый сам за себя, конечно. Не каждый сам за себя. Каждый часть единого целого. И вот в этом едином целом, если мы ощущаем себя частью единого целого, мы на своем месте. Если мы отделяемся от единого целого, тогда мы сами за себя. То есть мы не считаем, что мы часть от него создана им. Все взаимосвязано. Да. То есть, соответственно, последствия и те, и другие возникают. А вообще сегодня много пользователей узбекского языка говорит на этом Ну, языке? на сегодняшний день нет. Конечно, немного. Это очень сложно, потому что нужна масса разговорной речи. А ее, к сожалению, нет. Но узбекский язык жив. Он живет. Носители есть, но не так он проявляется. То есть здесь глубже надо рассказывать, не сейчас. В этом плане, потому что Он очень интересный, такой там много согласных, по-моему. 84 согласных звука. Так я скажу главное, что узбекский язык, и у узбеков одно из названий туах. Что по-абхазски ах? Голова. По-узбекски тоже ах голова. Ту это по-адыгски две головы. Две головы. А что значит две головы? Это язык воды и язык земли. То есть узбеки стоят посередине и контролируют равновесие. Поэтому это значение аубла. Видеть, знать и контролировать процесс равновесия. Жизни, эволюции жизни и смерти. Потому что в сути своей ключ к жизни – это смерть, а ключ к смерти – это жизнь. Понимаете? Вот этот процесс жизни и смерти – переход. Потому что цикл рода из 7 колен составляет один круг эволюции. 7 колен рода. Но это я знаю. Другие, может, тоже знают, но не говорят. Понимаете?
И вот для этого нужно знать, как раньше говорили, о том, что есть знание должно быть о именах твоих предков на 7 колен. Даже в традициях адыгов было такое, если ты не знал имена своих предков 7 колен, тебя не подпускали к столу, потому что ты считали, что ты недостоин. То есть так важно, конечно. Это очень важно, да. Родословно, Да, предки. да. То есть вот есть фраза у адыгов есть, у вас тоже это как-то звучит, но я не спрашивал. Назови себя. То есть ухатва, то есть кто ты, хат или хет. То есть чьих ты будешь, это говорили только к тому, когда говорили принадлежать к какому-то роду. Это так называемые крепостные там и так далее. А если ты принадлежишь к какому-то из 3 корней, которые входят абазы, абхазы, справа все адыги, посередине убыхи, то ты говорил, я принадлежу такому корню, мое имя такое, то есть, обрати внимание, имя это право по рождению, род, который тип корня, это право по происхождению. То есть я обретаю тыл в лице рода происхождения и соединяю имя и фамилию в одно целое. А имя твоего отца, отчество, то есть это ты, от кого ты произошел. Видите, как важно вот эти моменты. То есть дело в том, что религии размывают это. Там нет национальности. А мы, если носители своей нации, если мы желаем сохранить свою идентичность, нам нужно знать, кто мы, что мы, зачем и почему. Понимаете, вот даже важно именно вот это, потому что, видя через глаза зеркало души, я могу узнать, кто и что передо мной. Я этому научился. Сара, что такое сара? Я. Это я. А ра, что такое ра? Амра, что такое? Солнце. Амра, солнце. А что солнце делает? Светит. Свет излучает, правильно? Вот когда говоришь сара, ты приравниваешь себя, что ты тоже светоносный. Свет излучаешь. А мы погрязли во тьме. Да, это точно. Понятно? Вот чтобы Это стать вообще сара, очевидно. сара-ора, чтобы стать, то надо стать обратно, посоединиться. выйти на свет из тьмы. Ой, согласна. Согласны? Абсолютно. Вот, даже смеемся уже, улыбаемся. А это мое волшебное действие. Это замечательно. Мне кажется, это лучше всего. Да. Это тот эффект, который идет через меня. Свет несется во весь опор. Да. Поэтому так. Нет, да, это чувствуется, такая позитивная энергия, аура, такая очень умиротворенная и благотворно прям влияете. Абсолютно верно. Возвращайтесь к своим корням. Вспомните, кто вы есть, от кого вы произошли. Вот многие отказываются от, допустим, ажира, да? Уже некому соблюдать ритуал, не проводят, они привозят кувшины в святилище, чтобы снять с себя эту ответственность. Рано или поздно придется возвращаться к этому. И чем быстрее вернуться, тем лучше для них. Никто никого не принуждает, сама жизнь заставит их. Потому что время антижизни прошло. Вот это глубокое философское утверждение, это вывод, основанный на той деятельности, которую я веду, и моем видении этого всего. Понимаете, вот я перед тем, как заехал на святилище Хоста, Черкесский камень, где находится, возле реки Кудепст. Кудепст — это чье название? Надо просто вникать в суть языка, да? Ну, этимология происхождения. Да, ну вот там я чувствовал такой момент, когда меня сами нашли, работники этого национального парка, они вышли на меня, как на убыха, как потомка, и они еще так сказали, женщина позвонила и говорит, а вы имеете отношение к белому князю Убыхов? Я примерно понимал, о чем речь, но я все-таки уточнил, а кого вы называете белым князем? Ну, она сказала про нашего предка, Кирантуха Берзель. Я говорю, тогда да, я имею, потому что я потомок этого рода и так далее.
Ну и мы так разговорились, она начала говорить о тех вещах, которые там происходят, о тех видениях, которые люди, которые приходят, там видят, чувствуют. Ну, я спросил тогда, а как вы относитесь к жрецам? Говорит, положительно. Ну тогда, если положительно, говорю, тогда вы разговариваете с действующим жрецом. Она говорит, очень приятно. Я говорю, следующий вопрос. А как вы относитесь к тому, если я попрошу вас там дать возможность провести ритуал жертвоприношения? Она говорит, я буду очень рад, да? Только скажите, чем вам помочь, я организую. Я говорю, хорошо, я перезвоню. Я позвонил Ислану Шинкуба, вот Хабугу, Ваху Харчилава, там Тхуарчальский жрец. И я назначил дату жертвоприношения, ну, начали организовывать, и мы провели ритуал. Но когда, перед тем, как провести ритуал, это было 22 ноября прошлого года, там небольшое количество людей было, и я задаю вопросы. Как вы думаете, здесь жили наши предки, здесь были их дома, очаги, их вынудили уйти отсюда по разным причинам. Они затушили очаги своих домов, своих святилищ. Как вы думаете, с какими мыслями отсюда уходили? Проклинали. Да, ну это ожидаемо. Ожидаемо, да, правильно? Естественно. Да, задаю вопрос. Кто питается этим проклятием? Опять же, те, кто живут. Те, кто живут на этой территории. Правильно. Третий вопрос. Кто может снять это проклятие? Сложнее, опять же, сына, да? Потомки. Тот, кто наложил, или потомки? Да? Вот. Они, конечно, молчат, нечего сказать. Но вот сегодня мы собрались, чтобы вернуть долг нашим предкам, которые отдали свои жизни, и по ним не были проведены своевременно обряды погребения. А что такое обряд погребения? Естественно, да. Это освобождение души от тела, чтобы она вернулась и продолжила свой путь эволюции. Понимаете? Вот опять-таки ключ жизни и ключ смерти. И вот сегодня, говорю, мы будем снимать это проклятие, мы будем отдавать долг душам наших предков для того, чтобы их души освободились и вернулись туда, куда должны вернуться. А тем самым земля станет что? Чище. Если она чище, она дышит. Дышит. Если дышит, значит и мы здоровее. Понимаете? И перед тем, как мы встали на обряд уже ритуала жертвоприношения, барашек, который привезли для жертвы, добровольно сел на колени и наклонил свою голову. Как такое возможно? Ну вот возможно. Просите у Хабуга, он вам даст фотографии. Он вас покажет фотографии, как это происходило в этом плане. То есть то, что делается во имя Всевышнего, во благо, не является грехом жертвоприношения. Это является служением Ему, формой В служения. Ветхой Библии тоже это же все с этого и начиналось. Ну вот об этом и идет речь. Поэтому вот таким вот образом мы и возрождаем наши святилища. Если они стали чище, мы можем разжечь их очаг заново. Понимаете? Да. Вот такая форма моего пожелания, как бы, которая говорит о том, что возвращайтесь к своим корням, Да. чтобы наладить свою жизнь, сбалансировать ее и проявить то предназначение, которое наша кровь говорит. Вот как вы думаете, если мы этого не делаем, предки наши благословляют нас? Нет, конечно. Нет, конечно. А вот чтобы добиться их благословения, нужно жить в чистоте при жизни, чтобы куда бы ты ни пошел, благословение твоих родителей открывало путь Да. для Ну, свершения погрязли, каких-то погрязли. дел. Вот. А если нет благословения, мы во тьме. Да. Благословение – это свет, это благость от Всевышнего. Любая религия говорит, там, где ты уважаешь своих родителей, там ты уважаешь меня. Там ты найдешь меня. Ну вот так, Анжела. Спасибо вам огромное, наверное. Благодарю, правильно сказать. Благодарю, потому что это благодарность. А вот закон благодарности никто не отменял.
Что значит? Закон благодарности говорит о том, что все, что если мы сотворили богоугодное деяние, а мы его сейчас сотворили, мы говорим о Боге, о Создателе. Да. Мы делимся своим мнением, и вы будете распространять это, значит, материал этот снятый. И вот это его благость, чтобы он нас благословил на это, он нас благословил. Вы это почувствовали, да? Конечно. Нужно отблагодарить друг друга. И всех, кто участвовал в этом процессе, я от души благодарю всех и прошу, чтобы вы все получили благо свое от Всевышнего, от Создателя. Спасибо Кто вам. услышит, Благодарю вас тоже. кто послушает, пусть тот услышит зов Создателя и вернется к своим истокам.